Короче, вот мы накатались. Чуть-чуть Сузуки притопилась немножко. Скорость снял? Слушай, ну тащит. После первой канавы ты не понял, что здесь будет. Я не думал. Ну что там? Масло? Воды нет? Есть. Воды нет. Ну все, заводим, поехали. Блять, как тут сидеть-то? О, заведется или нет? Полтыка, вот вся сила Сузуки Самурая.